принимать святое причастие в одной землянке были э, собирались в 7 часов утра ну, и обычно молитва была час-полтора вот так не 15 минут да? и подол подолгу молились я тоже когда была здесь неделю у сестры клары тогда еще она с родителями жила то мы каждый, каждое утро ходили на святое причастие потом с ней я шла на работу ну, то есть каждое утро было место нет По каждому... ну последнее кто время Кто-то из людей имел право раздавать святое причастие И святое причастие ну, находилось ну, как как дарохранительница что-то было да и каждое утро кто хотел приходили и молились вместе, и потом я, когда при, при этом была, Валентина Тетель раздавала причастие. Кузьминский, ну он, если это он, то это, а люди хотели же молиться, праздники, то и другое, ну и они собрались, и пошли на кладбище. Молились и пели. И мы, ну, когда там уже на кладбище были, а он откуда-то шел, выпустили, наверное, с, с тюрьмы. Ну и он так подумал, пойду я. Если, если мои люди, то они будут Марии читать. Все. Ну и пошел, пришел к людям на, на, это, на этом кладбище. Он подумал, если они будут радующий Марии молиться, то это мои люди. Ну и так и было. Он пришел, они там молились. Ну и потом... Это, там одна женщина была такая, как сказать, она всех под, под, поднимала. Ну и она подошла к нему и говорит, он сказал, я священник католический. Ну она сказала, пойдемте к нам, у меня есть одежда для священника. Ну, они тут собрались и с, с молитвой, и с песней пели и вернулись в Майкадук, и она его к себе взяла.